Думаешь, у тебя получится? Попробуй. На вид простое упражнение. Однако с ним могут справиться только 40% здоровых людей. Это очень непросто. Перекатываться так, чтобы пола не касался ни локоть, ни плечевой сустав, ни бедро. Оставаться только на ребрах и на подвздошной косточке. Это очень непросто и очень полезно. Это включает неработающие боковые линии, заднюю линию, причем по всей длине. Это учит нас сотрудничать с опорой. Напишите, получилось у вас или нет. Ну и поделитесь с друзьями.